Вряд ли расширение конфликта, удары в Сирии свидетельствуют о слабости Путина. Скорее, они свидетельствуют о том, что он считает, что ему все дозволено. Только от желания или нежелания одного человека сейчас зависит продолжение или не продолжение конфликта в Украине. Если он решит, то ни Запад, ни наша вялая капитулянская политика не может ему противостоять в данный момент. Мы замирились с помощью элементарной капитуляции и сдачи огромных территорий и миллионов наших сограждан. Ну, сейчас популярна мысль, что якобы Россия отступила под влиянием западных санкций или там, крепости украинских вооруженных сил от своих целей на Востоке, и что это вот такой вот шаг отчаяния, то, что она делает в Минске. Мне кажется, это абсолютно абсурдным, нелогичным утверждением. Россия достигла на данный момент, на первом этапе войны с Украиной, всех своих целей. Крым аннексирован. Донбасс на данный момент утрачен и удерживается сепаратистами. Запад давит на нас, чтобы мы признали их хотя бы частично, хотя бы как автономию законной властью на данных территориях. Россия выполнила все свои цели. Сейчас она выполняет свои цели в Сирии. Европа сама допустила абсолютный хаос в Сирии, ведя вялую политику, не дав, с одной стороны, оппозиции каких-то сил, чтобы добить осада, подняв своей бездеятельностью ИГИЛ и допустив сейчас еще туда и Россию, что, безусловно, только, только увеличит Інтенсивність конфликта. Поэтому во многом Европа пожинает, пожинает плоды власної зовнішньополітичної импотентности. Во многом эта ситуація напоминает позицію Европы по Украине.